Ребята, всем привет! Коротко видео хотели показать. В общем, сразу к делу. Машинка Indesit. Аристон. Проблема у этих машинок. Манжета трется об барабан и скрипит. Разные мастера устраняют эту проблему по-разному. Один из таких распространенных методов — это снятие манжеты и подрезать ножницами или ножом кромку манжеты. Еще один метод есть — подкладывать шкурку, но этот метод вроде как не очень помогает. Вот мастер из Чапаевска изобрел вот такую штуку. Мы нигде не видели этого подобного, поэтому смело говорим, что придумал ее. Вот она как выглядит. Две штуки уже установлены в машинке на барабан, поэтому сейчас я при вас ее установлю. Выглядит примерно вот так. Не нужно затачивать ее острой, как нож делать. Просто нужно, чтобы она была шуршавой и не зарезалась в резинку, чтобы ее не загнуло и не порвало резинку. Вот. Теперь давайте к барабану. Вот примерно как она установлена. Уже две штуки уже здесь есть. И слышно, как она по резинке шуршит. Но здесь была эта неисправность. Резинка терлась об барабан и скрипела. Сейчас уже устранили все. Теперь как устанавливаем. Отгибаем манжету. Сюда ее барабан. И вот существующее отверстие, ничего сверлить не надо. Болтики, наверное, 5, 6. Соник, я закрутить не могу. Спасибо, Сань. Включим? Вот, в общем, уже все восстановили. Ну, примерно так. Это заняло не больше там 2 минут установить все 3 штуки. И вот уже видно, как эту резинку срезала немножко. Как бы, ну мы сейчас запустим еще. Прокрути пробу. Слышно, да, что эти пластины хорошо шуршат по резинке. Ставим на отжим. Ну и можно до тех пор это делать, пока не перестанет она свистеть, резинка, на барабан. Ребята, ну вот все, что мы хотели сказать вам, поделиться с вами, с нашим изобретением. Ну, мы надеемся, что вам это как-то